Вітаю, друзі! Ви на Ютуб каналі Кутнова. Я рада вітати сьогодні свого співрозмовника, полковника збройних сил України, льотчика, інструктора та військового експерта Романа Світана, Романа Григоровича. Щирі вітання вам і надзвичайно рада вас бачити, як завжди. Бажаю всім здоров'я! Навзаєм Роман Григорович, розпочинаємо із заяви колишнього головкома е, Валерія Залужного заяви? Він каже про те, що після перемир'я в Україні може бути громадянська війна і попереджує про ризики. Мовляв, буде дуже велика кількість ветеранів, знову ж таки, якісь економічні складнощі, труднощі, відсутність роботи і тому подібне. Всім цим це можуть скористатися, наскільки я зрозуміла. Ну я так розумію, якісь рейдерські е, рухи можуть бути. На ваш погляд, наскільки це небезпечне явище і як ви? оцениваете все-таки то, что так может статься и чекает Украина? После войны в Афганистане десятки тысяч ребят, которые эту войну прошли, неподготовленные, кстати, в том числе психологически, они были выброшены, ну, даже советским государством, в то время, выброшены просто на улицу. Ими никто практически не занимался. Мы в Украине... В Донецке да, была создана организация. Вот, у нас я был зам замом по развитию так называемой Донецкое объединение Воля. Как вот мы в тринадцатом году афганцы в основном мы в тринадцатом году уже 2 -го декабря были на Майдане тогда да, наши ребята да, афганцы которые Разбирались, как воевать по-грамотному, по-правильному, естественно, выполняли определенные стабилизирующие функции на том же Майдане. Так вот, долго занимались этим процессом, как раз перехватывали ребят, вытаскивали из тюрьмы. То есть, это, это страшнейшая проблема была, война в Афгане. Там сколько было, 150 тысяч, десятки тысяч в Украине, допустим, ребят было. И до сих пор, понятно, афганцы меня понимают, о чем я это говорю. Эти все, допустим, те же организации, которые собирали хлопцев, не давали им потеряться в жизни, то есть как-то и психику стабилизировали, помогали друг другу, до сих пор помогаем. Потому эти процессы, так это сколько народу, там было мало народу. А сейчас у нас после нашей победы, но ну, это не так быстро, о чем говорится, нужно это надо понимать, это года через три, не раньше, три-четыре года. Нам еще, еще воевать, но тем не менее, больше миллиона человек, прошедших э, боевые э, действия, они э, выйдут в гражданство, выйдут в то есть уйдут с военных действий, естественно, перейдут в гражданское состояние. И я не просто так, четвертый год, а реально уже, наверное, 15 год, говорю о том, что ребят надо однозначно заводить в состав госслужбы. Не просто так, это и та же израильская тема по заходу на госслужбу только после службы в армии или просто после выполнения боевых задач, она удерживает военнослужащих, удерживает, вот, ну, мягко скажем, неправовых действий в дальнейшем, то есть их надо, ну хотя бы лет до 50 держать в определенном состоянии дальнейшего движения борьбы за наш за наше государство в составе уже госслужбы как таковой. И вот эта идея очень грамотная, очень правильная. Завести после войны заводить состав правоохранительных органов только людей, которые прошли вооруженные силы, то есть после выполнения боевых задач. И такой круговорот практически будет. И мы не бросим наших ребят, которые защищали это государство, не бросим их на, просто на окраине самого процесса. Они будут вовлечены в государственную службу, в государственное управление. То государство, которое они защищали за счет своей жизни, своего здоровья, они будут им руководить. Вот только такой подход правильный. И тогда будет после такого, после таких действий, после этой замены практически нашей госслужбы на воюющих, воевавших участников боевых действий, вернет обратно госслужбе и вообще системе госуправления и правоохранительным в том числе вернет то доверие, которое должно быть к государству украинского народа. У нас сейчас нет доверия, потому что на управление государством заскочили, заскочили, заскочили какие-то черти с израильскими паспортами, которые украли деньги и убежали обратно в Израиль. Ну, я уже за Миндича и Слитерманов не говорю, и так все понимают, о чем вы говорите. Так что их еще осталось в Украине? Черти, галимые израильские черти, которые убегут все обратно в Израиль. Но ну, они что сделают? Они, они сейчас на данный момент украинского общества, украинского народа создали такую сильнейшую негативную, сильнейшее негативное отношение к власти. Никто уже не хочет эту власть защищать израильскую. Она нафиг никому не нужна из Украины. Уже все думают, как, как от нее избавиться, как минимум от э, исполнительной власти, потому что все эти шмыгальни, которые не, до, до, сих пор не убрали не поставили украинцев военных, которые, э, проводили, то есть, которые воевали. Э, пока этого не будет сделано, не будет этого доверия к нашему государству и к нашей гос, э, госструктурам. Залужный об этом и говорит, принципе, просто не, не раскрывает э, всех негативных моментов. То есть только часть показывает. Это реально, это очень большой негатив. Когда больше миллиона человек, которые прошли войну, которые вернутся с трофейным оружием, это что надо четко понимать. Если заберете у человека, который э, отбил оружие у врага, это его, это его трофей. Он, он, с ним, он с ним и в могилу ряжет, в конце концов, по жизни его принесет. Это трофейное оружие, и так должно и остаться у этих ребят. Но оно должно быть все под контролем вместе, естественно, с военнослужащими. Оптимальный вариант поставить им задачу, им задачу государственного управления внутри страны, чтобы еще раз, повторюсь, не выбросить их, как в свое время были выброшены афганцы на на, на, на обочину от основного движения. Их потом, знаете, кто подобрал? Бандюк. Они же потом все эти бандитские организации под, подтянули под себя и потом мы их вытаскивали из тюрем. Еще сколько времени. То есть перемололи пацанов. Так вот, чтобы этого не было, оптимально, чтобы у нас в составе правоохранительной системы тоже были все служащие вооруженных сил Украины, чтобы правоохранители тоже понимали, и были, это было одно целое. То есть правоохранители и вооруженные силы Украины, которые защищали бы наше государство от внешнего, внешнего врага. Поэтому этот процесс надо давным-давно было... Но его не поздно запускать и сейчас. Я думаю, заложный, не заложный, но заложный это четко понимает, он это уже артикулирует, и здесь надо его поддержать в этом смысле. Он, он показывает эту проблему, но я рассказываю, как ее решать. То есть надо оставить под полным контролем всех прошедших вооруженных сил Украины. Оптимальный вариант это в составе государственных... Так, Роман Григорович, ще на одну проблематику звертає увагу Андрій Вілецький, керівник третього армійського корпусу. Він закликає до негайних реформ та критикує мегапроекти влади і каже, і ну є, вийшла його колонка в за економіст. І зокрема, про що там йдеться? Що воювати далі на ентузіазмі мотивованих добровольців не можна. Це паливо не безкінечне каже він про те що буде війна продовжуватися чи не буде перемир'я армія має негайно змінитися 2026 рік має стати роком тверезості мобілізувати людей не маючи адекватно, адекватної базової підготовки та сержантського складу це шлях до великих втрат і навчання це те що україна може почати завтра є позитивний досвід для масштабування давайте спочатку розберемо ось ці тези а далі в мене там ще є кілька тез де Саме звучить більш така жорстка проблематика так, щодо мегапроєктів влади. Про реформи в армії на ваш погляд, що принципово і терміново наразі треба негайно змінити і ті проблеми, які озвучує Білецький, наскільки вони гострі? Ну, З 14-15 году, коли пришлось воювати з Росіянами, пусть ще там в лайтовому режимі, я би так сказав, тому що не було масштабних операцій, не було большого количества військ російських зайнятості. Натаскивали россиян в Сирии в основном и дальние средства поражения авиации в том числе. Так вот, так сложилось, что армия начала очищаться от советского прошлого. Причем довольно-таки успешно. Были хорошие толковые проекты, бригадная структура, самая интересная тогда как раз запускалась, то есть зашли в армию в том числе и добробаты, то есть наполнили вооруженные силы Украины патриотами. И тогда Совок потихоньку начал уходить, выдавливаться из за Но вот с 22 -го года, когда запустился механизм мобилизации, опять в армию клынули старые советские кадры. Ну, мы вот недавно говорили о Кузмуке: да, деду уже за 70 лет, а он еще М -м -м. там был советником командующего ТРО. То есть это то, что нельзя было делать ни в коем случае. Сейчас у нас в армии опять совок, который достал всех еще, еще в совке он всех достал а его опять притащили. этого не надо было делать ни в коем случае, откуда этот само появился. Для того, чтобы запустили механизм принудительной мобилизации, гусификации, чего угодно называется. А не надо этого было делать. Принимать, то есть поставить в строй, надо мотивировать пригодных бойцов. И здесь вот Белецкий правильно говорит о проблемах. Он немножко не все эти проблемы расширяет. Дело в том, что смотреть с точки зрения создали колхоз, давайте колхозников, а мы их научим. Но это неправильный подход. Не научите вы колхозников в достаточном количестве, не сделайте вы из них профпригодных, мотивированных бойцов. Со всем уважением к этому производству, потому что каждый должен своим делом заниматься. Колхозники, грубо допустим, сельское хозяйство, должны ребята заниматься сельским хозяйством. А воевать должны воины, генетически в том числе. Их, значит, их надо привлечь, мотивировать людей с предположительно генетическими способностями для ведения боевых действий. Это та же картина, как и петь, и писать картины, писать музыку и так далее, и тому подобное. Это генетика в чистом виде. Но если не сложилось, ну не научите однозначно. Если человек хорошо пашет в поле и сеет рожь, и ее потом убирает, это не значит, что он будет хорошим воином. Он может быть хорошим воином, но это не обязательное условие. Если вы ловите его в селе и тащите в тройку тому же Берецкому, ну, не факт, что он его научит. Даже с очень хорошими толковыми инструкторами и так далее, и тому подобное, не получится из истребителя из 999 человек. Тысячный получится. Один из тысяч истребителей. А то есть один из 10 тысяч, опять, генетика, это очень важно, и как раз предрасположенность, мотивация, и профпригодность, и так далее, и тому подобное. Потому не все решает полигон, и не все решают инструктора. А какой бы ни был инструктор, если у человека нет задатков летать, не научите, я как летчик инструктора вам говорю, не научите вы человека летать. Не получится, он просто высоты выравнивания не видит. Или не видит себя, там, допустим, на, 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 в 3D о пространстве, не, воспринимает себя. Это, это совсем не то. А потому с точки зрения, допустим, действий каких-то, их надо начинать с первичного материала, так называемого. То есть надо понимать, от кого вы хотите научить. А потом уже говорить об механизмах обучения. Так вот, кого мы хотим научить? Колхозников, бустифицированных, не научим, поверьте, не научим. Угробить и березки и все его там отличные у него очень хорошие инструктора, однозначно, не только у Белецкого, у нас сейчас инструкторская база довольно-таки неплохая в вооруженных силах Украины. Но когда материал приходит, из которого нельзя слепить хорошего воина, не слепите вы. А потому для нас начинать надо с базисного. Надо мотивировать тех людей, которые могут быть воинами. Мотивация может быть разная, начинает от патриотической, но здесь уже э, тухнет вопрос, связанный с патриотизмом, потому что все же прекрасно понимают, что за израильскую власть, э, которая или полуизраильскую, миндическую, э, цукерманскую власть, ну как-то неохота погибать людям, у которых есть еще мозги, по, по крайней мере. Поэтому надо первое что сделать, давайте степ-бай-степ, что надо делать? Первое, сменить исполнительную власть, убрать цукерманов, оставшихся и миндичей с кабинета министров, потому что они сработали по кабину, и там все это осталось. Это как израильтяне это как раковая опухоль, там даже если один израильтянин остался, поверьте, оно потом вырастет, потому что это табор практически, оставьте кого-нибудь, и как раковая опухоль, она потом весь организм угробит. Поэтому полная смена не одного, двух, трех министров, полная смена кабинета министров на украинцев это значит с одним украинским паспортом, это очень Украинец, это имеется в виду украинский паспорт. С военным базовым военным образованием. Оптимальный вариант это ОСР, офицеры стратегического резерва. Они прошли определенный отбор, они прошли систему управления государством, то есть слушали, прослушали лекции в Генштабе, в Академии Генштаба. У нас несколько тысяч такого рода офицеров. Надо заводить именно их в исполнительную власть, с доверием людей. Ну, уровня, допустим, да, берете, да вот, того же Белецкого, того, ну, Белецкий будет воевать пока, залужного, уровень залужного, э, Шапталы, того же э, Наева, то есть вот таких людей, которые есть доверие общества, надо заводить в кабинет министра. Это первый шаг, который должен. Быть. А Второй шаг ⁇ это постановка, встрой э, в состав вооруженных сил Украины правоохранитель, э, то есть Министерство внутренних дел. Ну, вот, грубо, если опять для, для чисто для понимания процесса, если премьер-министром э, Верховная Рада за 24 часа она может поставить, допустим, Валерия Залужного, генерала Залужного, премьер министр а министром внутренних дел ставьте генерала Наева. И поверьте, на э, следующие сутки половина э, этих э, полицейских будет в составе вооруженных сил Украины. Ну, то есть он точно отдаст команду, там, 30-50% личного состава э, через ТЦК завести в вооруженные силы Украины. Вот вам, пожалуйста, мотивированные, профпригодные бойцы, потому что практически вся правоохранительная система, она изначально стартово заточена под управление оружием, то есть они знают, как обращаться с оружием, э, знают, что такое приказ и могут работать в группе. Вот вам мотивированные, профпригодные бойцы. Часть из них разбежится. Вопросов нет. Ну так э, зачем они тогда нужны? И в составе правоохранительной системы, если они не хотят служить в вооруженных силах Украины. Вот это так надо делать. А вот потом уже, после того, как запустить процесс очищения нашей э, власти э, госслужбы э, через э, вооруженные силы Украины, потом из этого личного состава Белецкий со своими инструкторами, по, по на новой системе обучения будет лепить воинов уже э, под, вооруженные, под задачи вооруженных сил Украины и дальше этот процесс он просто затянет, когда будет понятно, что идет очищение власти вот таким способом, он в себя затянет этот процесс мотивированных пропригодных гражданских, которые хотят стать военными, вот и потом служить в составе государственной службы, неважно на каких-то участках там правоохранительных или Просто в залежності від от вас про мене Дозвольте особисте запитання. Дивіться, ви коли сказали, що ізраїльтяни, так як ракова пухлина у нашому уряді, що ви маєте на увазі? Ну в тому контексті, що вам приписують іноді антисемітські такі погляди, коли ви це коментуєте, наскільки я знаю вас, наскільки я вас розумію, то ви зовсім про інше говорите, що ви не маєте претензій до народу. Ну, если бы имел претензии к народу, так я про евреев бы говорил. А у меня одна из прабабок, как польская еврейка. Поэтому тут дело не в антисемитизме, а в антисионизме. Вот если уже говорить про Свидана, так антисионизм, да, однозначно, потому что сионисты, это, вот это и есть раковая, раковая опухоль, так называемая. Но они сейчас предметно находятся в Израиле. Почему сейчас израильтяне считаются антисемитами. Не свитан антисемит. Израильтяне сейчас антисемиты, потому что они у кого убивают? Они убивают арабов. Арабы семиты. Потому действия израильских властей, опять не всего же Израиля, не всех израильских э, э, граждан Израиля. Властей Израиля, потому что это семитская подла, которая заскочила на Израиль и сейчас просто убивает арабов. Семитов, то есть семитов, и это сионистская кодла, имеется в виду, которая заскочила на Израиль, сионисты, они расширяют Израиль за счет выдавливания, уничтожения семитов, арабов. Потому антисемиты это как раз сионисты в чистом виде, а я как раз против этого уничтожения. Вот а при чем тут арабы, зачем арабов убивать? Из-за того, что они мусульмане, так отличная религия. Отличнейшая религия. Я, я сам агностик, для меня все религии одинаковые. Но мусульманство, то есть ислам, отличнейшая, чистая, новая религия. Тем более она созвучна с моим образом жизни. То есть проповедует довольно-таки здоровый образ жизни. Без, без курева, без, без табака, без пьянства, без водки и так далее и тому подобное. Сам не пил, не курил никогда в жизни уже седьмой десяток лет. Живу. Так вот, это антисемитизм. Сионизм – это и есть антисемитизм, потому что убивают, естественно, убивают арабов, семитов. А то, что израильтяне сионисты в основном сейчас у нас остались еще во власти, так это же как раз говорит, вернее, почему они сионисты? Потому что они как раз поддерживают. Мы же видим эту поддержку убийство арабов, расширение Израиля, то есть уничтожение газа и так далее и тому подобное. как то они, они, они естественно сионисты в чистом виде. Израильтяне, пусть это так, там же, это в них разбираться, это надо голову сломать. Они там тысячи лет разобраться не могут сами с тобой. Поэтому приходится, так сказать, узагальнивать, по-русски уже не знаю, как-то перевести все обобщать. эти процессы. И у нас, да, обобщать. И у нас, получается, у нас, в нашем правительстве, мы же не просто так с вами несколько лет говорили, допустим, про тех же израильтян-сионистов. Вот они вылезли, они. Вот куда делся, откуда взялся Миндич и Цукерман? Они ж не во власти. Нет, у них в карманах израильские паспорта. Они абсолютно не во власти, никаким боком власти не были, но управляли процессами в нашем правительстве. Как они это могли делать? С помощью чего? Ну, то есть эти все системы управления, они, естественно, не проросли в правительстве, проросли. И вы их не вытащите, чтобы одного, двух, трех министров поменяли, что что-то изменилось. Что а Миндич, как был Миндичем, или как Цукерман, как был Цукерман, или Али баба как было Либабой, так он в США остался. А 40 разбойников, вот у вас в правительстве эти 40 разбойников, где там они расположены. Так вот для того, чтобы во время войны не разбираться, не сортировать. В сортах израильского дерьма разбираться времени нет просто-напросто. Лучше его все, все это израильское дерьмо сионистское спустить в унитаз. И это как раз не антисемитизм чисто чистом виде, это наоборот. Это наоборот, это попытка выдавить из Украины антисемитов-сионистов, которые навязывают нам негативное отношение к исламу, негативное отношение к арабам. А я люблю арабскую музыку. Вот-вот, хотите верьте, хотите нет. Люблю, да, вот. Помимо, допустим, американской, некоторые, то есть для меня все-таки самое лучшее, это американские, некоторые певицы, ну арабскую музыку люблю, да, и, и ислам мне нравится, сама религия, то есть видение их нет. А нам навязывают нам сионисты в Украине навязывают негативные отношения к исламу, к арабам, к Ближнему Востоку. А нам с ними дружить надо. А чем мы должны из-за того, что сионисты когда там пытаются э, расширить какие-то свои интересы, почему мы должны их поддерживать? С какого перепугу, в конце концов? Ну, и мы все-таки в в военные сейчас ведем боевые действия. понимаем против кого? Опять же, против россиян. Ну, а кто руководит Россией? Кто в Москве сидит, в конце концов? те же самые сионисты, те же Абрамовичи, те же Ротенберги, те же Ковальчуки и вся остальная Медведевская, Мишустинская, мешпуха. Вот они управляют там, что мы против сионистов в московских боремся сейчас. Они просто используют Русакова, Конечно, дебилы не понимают этих процессов, что они в конце концов под Израилем в этом смысле находятся. И мы так же сам. Поэтому нам надо россиянам то им самим, пусть они сами разбираются, и у них там еще работы будет непочатый край по Москве, по Рублевке, по этим сионистам израильтянам. Но нам надо начинать с этого, нам надо зачиститься от этой сионистской израильской мешку. И чем быстрее мы это сделаем, тем лучше. Где вы, где вы тут антисемитизм увидите? Наоборот, это борьба с антисемитизмом. И именно борьба э, с теми уродами, которые убивают семитов, арабов, э, пытаясь э, захватить землю, в конце концов. Для чего? Для того, чтобы Витков вместе с Кухнером и Трампом там себе шоуму построили в Газе, что ли. Надо было десятки тысяч арабов убить, э, в, а тем более детей и женщин, беззащитных, самое интересное, в, в Палестине. Вот, вот вам расклад. Э, поэтому вложить свою лепту в борьбу с сионистским злом мы тоже можем, спустив в унитаз некоторые наши структуры, которые про, просякнуты, то есть проштырены э, этим израильским, э, израильским этой раковой опухолью. И чем быстрее, тем лучше, самое интересное. Это, это, тогда и люди пойдут к тому же Белецкому, ну, в строй, по крайней мере. Романе Григоровичу, дякую за ваше роз'яснення, дякую за важливу розмову і за те, що ви приділили свій час глядачам. А вам, друзі, нагадую, що інтерв'ю з Романом Григоровичем ви можете дивитися і на youtube каналі Кутнова. Тому, будь ласка, долучайтеся, як завжди, поширюйте це відео і будемо вам всім раді. Романе Григоровичу, вам ще раз дякую, буду вас чекати у гості. До зустрічі. До Дякую.